Где? Ты снимаешь, да? Вот, смотрите. Облака. Как облака накрывает нашу гору. Наш вид. А еще не буду. Смотрите, вот. Как прям. Смотри, быстро идут. Дян, вот. Он сейчас меня накроет. Я сейчас буду трогать облака. Я счастлив. Мама! Ребята, вы представляете, мы уже внутри облака. Мы внутри облачка. Вы посмотрите на это. Ничего не видно. Я в первый раз в жизни в облаке. Я в шоке. Ничего не видно, я с ума схожу. Минут 5 раз вот такое солнышко было, да? Вот. Все, уже ничего нет.